Да, этот день начался с прям очень раннего утра. В 4:11 к нам шла умершая гроза, но она оказалась не умершая. Но после этого рассвело, и я благополучно лег спать. В 5:30 эта гроза доходит до Москвы, причем в не слабом таком виде. А после этого в 10:40 приходит еще одна гроза. Но встаю я только в 11. Но гроза к тому времени не успевает уйти. У нас там идет гроза. Где-то может сверкать. Вот там вот где-то молнии. Сейчас, возможно, греметь будет. Там где-то сверкнуло. Давай. Давай, греми. Походу слышу. Вот она, в условиях затопленной конвекции, вот она. Но эта гроза уже ушла. Но скоро надвигалось что-то, нечто посильнее. Гремит или хоть сверкнет. Так, ребят, в этот раз надвигаются грозы помощнее, потемнело, пошел дождь. Подходит сюда. Очень сильная. Так, а гроза вот как раз таки началась. Бьет уже в самой Москве. Вот туча идет прямо на нас. Гром. Так, там гремит опять. Ставлю. Сверкнуло. Не, пожалуй, выключить ничего не буду.